Южные границы Украины укрепляют. Вокруг Одесской области появились рвы, баррикады и доты. Усилен контроль как на земле, так и с воздуха. Особое внимание уделяют участку на границе с Приднестровьем. Вот она, южная граница Украины. За КПП самопровозглашенная Приднестровская республика, на территории которой российский военный контингент. Но первое, что бросается в глаза непосредственно возле контрольно-пропускного пункта, вот это кафе «Засада». Его хозяйка Анастасия Павловна жалуется. В последний месяц за границу выезжает совсем мало людей. Выручка упала. Вторжение она не боится. И даже мечтает, чтобы пограничный пункт исчез вообще. Чтобы сюда беспрепятственно прибывало побольше заграничных. Какие зеленые человечки? От кого? Вон, пожалуйста, нагнали вон. Палатки стоят войск. Зачем они тут нужны? Чего они стоят? Никаких там танков нету, не вообще. И там, если будут нападать, то три старухи с костылями. Старухи или с костылями, или российские солдаты с автоматами у самих преднестровцев узнать невозможно. Общаться с украинским телевидением отказываются на отрез. Немного разговорчивее украинские жители приграничной территории. Они же этого не видят, где же эти танки. Никто же не едет, никто не нападает. Люди в шоке от того, что слушают, слушают по телевизору того, что нету. Многие местные со своими политическими взглядами уже определились. Я не фотографирую. Что я могу сказать? Короче говоря, я за Россию. Среди немногочисленных желающих попасть в Украину ежедневно до 10 человек не в состоянии пояснить цели своей поездки. Таких на КПП разворачивают назад. Случается, что перейти границу пытаются и вне контрольно-пропускного пункта. На тиждень два-три выпадки, то есть подиноки гром.